Смотрите, какая машинка к нам приехала. Пришел новый BMW X5. Повреждена была вся задняя часть автомобиля. Да, и такие красивые машины тоже ломаются. Другие заряжали 5000 евро и замену всей задней части автомобиля. Сколько? Наши умельцы сделали невозможное и смогли обойтись без замены кузова. Заднюю часть вытянули на стапеле, но сделали это очень грамотно. И главное, намного дешевле. Почти все готово. Осталось покрасить заднюю часть автомобиля. Подписывайтесь на канал и узнаете все о кузовном ремонте.